Приветствую, друзья! Приближаются холода, и не всегда у людей есть возможность воспользоваться какими-то квалифицированными методами помощи. Я помню, когда мне было 9 лет, я с ужасом наблюдал, как мой брат, который на 6 лет младше меня, ему было 3 года, 2 недели страшно кашлял. И дети сильно страдают, но не показывают, когда родители ничего не делают с их детьми. Из сострадания, друзья, я сейчас поделюсь с вами одним рецептом. Мама просто прогрела его над тазиком. Да, это было опасно. 2 недели похода по врачам, какие-то там процедуры, капли, уколы, антибиотики, ну, мало ему помогли. Она его взяла, просто прогрела. Я еще, конечно, больше сжался, думал, что не дай бог она его ошпарит. Сидел буквально зажавшись в угол и молился. Но все закончилось благополучно. О чудо! 2-3 вечера прогревания над тазиком, и он выздоровел. Через много лет я сам болел гайморитом, который перешел в жуткий менингит. И я точно так же прогрелся над тазиком, только вот эта кастрюля, видите, идет пар. Вот. Нужно брать большую кастрюлю, безопасно ставите и ныряете под одеяло, друзья. Вот таким образом ныряете, открываете потихоньку открываете и паритесь. Вот. Сидите сколько сможете. Дышите ртом, кашляете, носом дышите. Чувствуете, все невозможно, вылезаете. Морда красная, распаренная. В лицо надо поплескать водой. В рот набрали холодной воды и поплескали в широко открытые глаза. После этого полотенцем в ванной промокнули. Отдохнули немножко, и пока кастрюля горячая еще. И таких 2-3 захода за вечер. 2-3 захода. Можно эту процедуру усилить. То есть, если у вас накопился гной, он начнет отходить. Не слушайте утверждения злонамеренных людей, которые говорят вам, что нельзя гайморит прогревать. Кровь живая, она хочет жить. Клетки крови хотят жить. Поэтому, когда вы охлаждаете, кровь хуже движется. Это и есть загноение. Когда вы нагреваете, кровь лучше движется, лимфа лучше отходит. И гной начинает двигаться, более жидким, приходит в жидкое состояние и вытекает. То есть 2-3 вечера вот таких вот. Желательно 3-5 вечеров. Вот, за вечер 2-3 захода под тазик. И сидите сколько можно. Все, у вас начнет отходить гной. Отход гноя можно усилить. Как? Ну, отчаявшуюся душу видно сразу. Ко мне, как правило, идут те, кто уже попробовал остальные методы и ничего не помогло. Тем не менее, то, что я сейчас дальше скажу, вы можете не все использовать. Если даже вот это вот вы будете использовать, если, допустим, если ребенок болеет, прекрасно. Вместе с ним под тазик, смотрите, чтобы он не обжегся. Я именно так и поступаю. Если он кричит под одеялом, еще лучше. Кричит, кровь в голову идет, и он дышит там паром этим. Быстрее выздоровеет, не волнуйтесь. Итак, как усилить эту процедуру? Для взрослого сейчас совет. Во-первых, пейте морковный сок. Морковный сок, морковно-яблочный, но самое главное морковь, не яблоко, морковь. Слизь будет отходить. Это вкусно и безопасно. Но только не магазин, настоящий сок. Второй совет. Перед процедурой делайте рвоту. Пальцем делайте дующее движение. Как это сделать, я на канале рассказываю все на своем. Еще можно усилить процедуру. Вот вечером вы сделали рвоту. После рвоты сделайте клизму на ночь. И попарьтесь. Можно еще усилить. К этому всему добавив питье горячей воды. Если вам первые 2 процедуры притят, просто пейте кипяток. От этого у вас потеет лоб, растираете вот так вот и сморкаетесь. Выходит много слизи. Ныряйте под одеяло, у вас может быть там зубочистка. Вот, и вы можете делать чихание. Зубочистку куда-то делал. В общем, чихание можете делать. И с салфеткой туда ныряете. Высунули язык. Дышите ртом, сильно вытянув язык, это
как бы вызывает прилив крови к горлу. Широко открытые глаза, вращаете влево-вправо и дышите. Одна ноздря, другая ноздря под паром. И высмаркиваетесь, друзья. Можно еще процедуру усилить. Если с утра, в первую половину дня, голодать. Вот до 12 дня. Пока солнце идет на восход, ну, к зениту идет, набирает обороты. У всех, у кого гайморит, будет болеть голова. Во второй половине дня у гайморитчиков голова, как правило, не болит, когда солнце опускается. Вот в первой половине дня вам важно голодать и пить горячую воду, прямо вот кипяток, чтобы обжигало. От этого потеет лоб, растираете вот таким вот образом, как я показал сейчас. И выполняете капалабхати, сморкаетесь. Будет отходить гной. Он отходит, как правило, в первой половине дня. Вот. Сейчас в некоторых странах жесткие условия и сложно вот такое вот сделать. Ну, то есть большой тазик организовать. Но даже если вы организуете маленькую кастрюлю, и это можно усилить. Но ответственность, друзья, на вас. Вот фен. Ставите его на плюс. Смотрите, чтобы только когда вы ныряете под одеяло, вот не засосало, иначе он сгорит. То есть здесь же засасывается воздух, отсюда дует. Надо смотреть, чтобы вот сюда вот ткань не прилипла. Ныряете под одеяло, вот, включаете фен и направляете его вот так вот в тазик. Ну, издалека смотрите, чтобы брызги на вас не полетели. Вот таким образом. И устраивайте настоящую баню, друзья, себе. Пожалуйста. Если вы слышали, звук изменился. Это одеяло попало на фен. Это опасно. Надо смотреть за этим всем. Вот. То есть вы буквально за 2 минуты пропаритесь, как в настоящей бане. Голова у вас раскроется, сосуды раскроются, потечет пот, потечет гной, там повылазят там угри какие-то и так далее. Вот вам, пожалуйста, 3 в 1. Это очень мощная процедура. Пожалуйста, делайте ее. И что-то хотя бы из того, что я сказал, там можете полдня не кушать. Пить кипяток обязательно надо. Можете клизму делать, можете не делать. Если просто вы будете 3-5 дней греться и помогать себе клизмами, то ваш процесс выздоровления закончится очень-очень быстро, друзья. Желаю вам удачи. Пожалуйста, вот баня в домашних условиях, не надо никуда ходить. С помощью одной кастрюли вот этого фена можно так нагреться под одеялом и прогреть всех своих домашних и близких и так далее. Ну и без фена тоже хорошо. Если вас интересует одна голова, кастрюля. Если вы хотите полностью, пожалуйста, нырнули, пропарились, пропотели, смыли себя пот, легли спать, попили горячую воду. Не чай, друзья, горячую воду. Горячую воду. Вот. Или же воду с молоком, это уж когда желудок у вас сильно болит. Будьте здоровы, не доводите своих близких до переживаний сильных, они за вас тоже переживают. Ну и сами помните, что болезнь подкрадывается незаметно, очень незаметно, постепенно она подкрадывается. Гасите свои болезни заранее. Удачи! А те, кто хочет более глубоко это все изучить, в субботу и воскресенье в следующую будет семинар 2-дневный на эту тему, где я подробненько все эти методы расскажу, и мы даже с вами пройдем очистительные процедуры и базовые йогические практики, такие как втягивание живота, капалабхати. Я расскажу, как это выполнять. Многие из моих практикующих, которые у меня занимаются, ученики, они все эти методы знают и пользуются, и лечат своих близких. То есть йоги болеют 10 минут. Не 2 недели, не полгода. К йогам приходит болезнь, но выздоравливают они очень быстро. Хорошо. Рад, что вы послушали. Спасибо.